Иероглиф ветер. Теперь запишем его согласно порядка черт. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. 9 черт. Ключом является вот эта часть, состоящая из 2 черт, она называется стол. Вот такое. Иероглиф у нас ветер. Верхнее чтение фу с долготой. Фу с долготой. И есть факультативное чтение фу короткое. И японское чтение кадзе. Кадзе. И тоже есть факультативное чтение кадзе. Кадзе. Ну, вообще это кадзе, ветер.